Добрый день, дорогие мои друзья и гости моего канала. Сегодня будем готовить с груш сок через соковыпариватель. Изначально грушки мы помыли и сейчас порежем их на долечки. Вот такой у меня соковыпариватель. Вниз мы заливаем воду. Здесь вот так. Сверху ставим кастрюльку. Сюда насыпаем груши. И ставим на газ. Баночки нужно пропарить, а крышечки проварить в кастрюльке с водой. Крышечки нужно проварить минут 5. Засыпали груши. Ждем, пока в нижней кастрюльке закипит вода. И будет у нас выпариваться наши грушки. В нижней кастрюльке закипела вода. И груши начали у нас выпариваться. В среднюю кастрюльку уже у нас стекает сок. Теперь берем вот такую вот сливную шлангочку и по наполнению средней кастрюли выливаем сюда в литровую баночку. Будет стекать у нас сок. Шлангочка у нас крепится к кастрюльке, чтобы сок не выбегал автоматически. А по наполнению средней кастрюльки мы снимаем зажимчик и сливаем сок в баночку. Сейчас попробуем наклонить нашу кастрюлю с соком. И сок у нас должен сливаться. Вот сливается у нас сок. Сок уже у нас слился в литровую баночку. Теперь опять зажимаем зажимчиком. А баночка горячая. Теперь мы ее закатываем. Баночку мы закатали. По наполнению сока мы закатали баночку. Получился у нас настоящий грушевый сок. Вот с таких грушек. Кому понравилось мое видео, ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал.